Всем привет. Погромче, погромче скажи. Всем приветик, блин. Глухие что ли, блин? Что погромче? Или ты глухой, блин? Ну и поляна уже, он бегает уже, ребят. Ну, так, парни. Кильку я ему, это без парни, голов, нахуй. Я так... Парни, короче, у нас сегодня конкурс небольшой. Заебись, в общем, килька, молоко, блин, коктейль. В общем, выпил, Саньку, блин, надо, точно, Саньку надо выпить. Речь поет, блин, сейчас будет. Выпить 2 литра молока. И, блядь, я вчера только перестать. И съесть вот такую баночку кильки. В принципе, неплохо, Санек, в принципе, неплохо. Мы специально приехали, где людей мало, да? Ну, наоборот, выбрали, где их больше всего, бля, ёпт, оказалось. Бля, непривычно в этих штанах ходить, как клуб. Непривычно? Ну они как треники вообще. Это вообще не мои. А чьи? Олесины. Олесины? Нормально, бля. Там что-то давали, бля, а тут так и остались у меня, бля. Я чё и куртку-то одеваю, чтобы там видно не было бы ещё, бля. Название, бля. А чё там? Сердечко, ты можешь его отлепить. Да нихуя, там, блядь, там как-то оно, блядь, сделано. Хрен, я думал, нитки можешь порвать там как-то бегом. Нихуя. Да это сейчас, блядь, надо, блядь, постираться, потому что джинсы переодеть, блядь. Странно, трезвый ты чё-то. Я тебе говорю, я не пил вот. Сегодня был бы 4-й день, я просто коктейль долбанул. Ты блядь решил прийти на здоровый образ жизни? Да ладно, перестань. Просто денег нету, блядь. И, бля, если мне курить не нужно было, купи, блин, на что пить-то, бля, хорошо. Что, тебе ром привезти еще, не? Да можно. Оказывается, этими привозили-то. Кто? А, ну ты, а, ты думал, меня не было, ты меня не видел. Нет, бля, как это называется? Бля, не ром, а это... Ну, вот это, виски свои? Да, да. Они привозили. Кто они-то? Полиция. Съебись, виски тебе возят. 0,7, вот это, здоровый бутылка. Да я бою. Когда у меня не вот когда мы вчера приезжали, а я не помню нифига, как я чего отрубился, они с пола подавали нафиг, бля, ёпта, бля. Такие говорят, а замок опять поменял, потом ключи нашел и заебался, замки туда-сюда, бля, менять, бля, надо опять менять по-новому. Нет. Уже привычка. Давай, короче, Санечек, молочочек. Кстати, отборная, смотри, какое хорошее, 3-2 жирности. Из молока высшего сорта, блядь. Вот сейчас витаминов тут, пиздец. Я просто думаю, что лучше сначала. Я бы сначала начал с килечки, Санёк. Я вот поэтому не купил, взял бы, блин. Так, вот такая вот килька, парни. Бумаги, тихо. Салфетка, блядь. Такая вот килька, парни. Витаминская килька. Так, Санёк, твоя задача кильку не растягивать на 2 часа, а съесть ее, блядь, довольно-таки в кратчайшие, ну, сроки. Я, ну, видишь, как я ем, я просто голый, я без голов ее ем. Давай, ну без голов, там без разницы. Блин, что-то прохладило. Санёк. Ходил, ну, свитер было, сейчас. Что тут люди ходят, смотрят. Да вот я что и говорю, блин. Куда-то, блин, место выбрали, лучше в гараже поехали, блин. Ну, давай. Я думаю, может, он туда, блин, в конец ума отъехать. Там хоть люди не ходят. А там нет, туда нельзя отъехать, там может только дойти. Не, ну я беду, вот до желтой будки вот этой нафиг отъехать, блин. Там да давай, он здесь, пускай смотрит. А если все проблемы, блин? А? Проблемы. Давай, он все ништяк. Да у тебя все время смещак. Это, небось, не догадался, блин. Бля, рулон бумаги. Да нахер тебе рулон бумаги. А руки чем мне утирать, потом коренным? Листвы вон, смотри, сколько. Да, блядь, листвы. Может, мне в землю закопать, блин. Ну, короче, ты не откроешь, стой. Да открою. Вот, где вот здесь, здесь, вот. Вот. Когда последний раз кильку-то ел? Да я не помню. Когда ты ел? Ты кепку-то сними, а то не видно, как ты ешь, ёпт. Кого не видно? Тебя не видно. О, ты как рэпер, нахуй, слушай. Ты ешь, по-моему, с кишками уже. Так быстрее будет, Санин. Ладно, так нормально. Вкусная? Нормально. А? Как для продолжать? Нормально. Бля, руки как надо. Вон люди ходят, оборачиваются. Бля, сколько здесь? Полтора, блядь. Тут много. Да ты сразу, да, что ты по одной ты ешь? Ты сразу, блядь, возьми стопку, нахуй, закинь в рот, да и все, блядь. Мне их почистить, блядь, надо, да, а то, блядь. Хуя ты вон там с мясом чистишь, блядь. А ты даю. А? Кишки, блядь. Я не слышу, что ты говоришь. Ты. С кишками тоже вкусно. Угу. Я тут сидит, смотрит. Сейчас, бля, сейчас на площади будем снимать. Лучше бы отъехали, блядь. Да ладно. Блядь, салфетку не взял, нихуя.
О! Сейчас хоть наешься, ёпта. Да, кильки. Я думаю, обогнусь потом, блядь. А килька что, не наедаются люди, что ли? Не наедаются, ёпта. Ну не пустую жрать-то. Ну с молоком. С молоком я и вижу. Сейчас буду, блядь, держать, дальше вижу, нахуй. Да ладно тебе. Тебе уже не привыкать, Санёк, понимаешь? У тебя уже тело закаленное. Только говорю, блядь, я вчера перестал, блядь, из туалета уходить, блядь. У меня же когда я не пью, блядь, дня 2-3, у меня дрыщ начинается, блядь. Друзья, кто смотрит, как Санёк ест, и кому захотелось килечки, вы там это, плюсик в комментариях поставьте, потому что он так ест, что-то мне самому захотелось. Ну, я им с картошечкой, да, Санёк? Вообще ништяк. Салатиком. А, блядь. Не, на улице тепло, вот, блядь. На улице тепло. Когда руки мокрые, блядь, холодно, блядь. Там вот парни футбол гоняют. Санёк, давай уже, блядь. Обломалось, блядь. Ты так долго затягиваешь. Давай сразу. Да ладно, долго, блядь. По несколько штук бери, да и все, что ты? Ну я чищу же, ёпта, чё я, блядь? Ты не чисть, ты так ешь. Кошка что такая. Чё подписчикам ты скажешь? Я вижу, ем, чё мне там говорили. Ничего. Всё хорошо у тебя? Охуенно, да? Дружим. Ты голову подними, хуль ты вниз смотришь. Вроде бля, живу один, бля. А бардак получается каждый день, бля. Че, у тебя опять грязно дома? Ну не грязно. Нормально, блин. Грязноватенько, да? Ну да, да не. Полы просто там. Сколько на корточках можешь просидеть, Санёк, вот так? Долго? Часа 2-3, мало. Хуя себе, блядь. У тебя ноги не затекают? Нет. Мне когда голеностоп болел, условно, блядь, то затекали. Минут 30, блядь, все. Я даже ем-то дома, блядь, табуретку видел, на ком стоит. Я ем, нахуй, так сидя, блядь, в табуретке, блядь. У меня сейчас привычка, нахуй. Блин. У меня сейчас привычка отстройки осталась, блин. Полы когда делаешь или паркет кладешь. И вот так на корочке, блядь, что весь день, блядь, сидишь, нахуй, блядь. Блядь, что прям пиздец, блядь. Ну и сколько костей много. Кошка потом придет, доест. Не будет там такую хуйню жрать. Кошка? Не будет. Не будет? Кошки благородные стали сейчас. Они соленые, мне нет так. Блять, не брызгай нахуй. Собаки-то уличные, блядь, там каждый закушать что-нибудь, блядь. Кидаешь, блядь, хлеб им нахуй, блядь. Ну, ты просто занимаешь колбасу, хлеб кидаешь. Уличные собаки не едят нихуя. Хлеб? Она, у меня, блядь, овчарка была, когда жива, 14 лет прожил немец. У него на ужин был, блядь. Батон белого хлеба просто кидаешь, он его зубами ловит, нахуй, блядь. Буквально, блядь, 10 секунд, все, батона нету. И потом еще, блядь, пол черного отрезаешь, нахуй, все, ёпта, блядь. А уличный нихуя, блядь. Ой, блядь. Хорошо пошла, да? Да, что молоко сейчас хуйня пойдет. Ой, блядь. Ты давай ускоряйся, ты затягиваешь, Саня. Ну, я болтаю, что, ёпта. Ну, ты не болтай, давай быстро делай, делай и все. Ты не болтай, а сам вопрос задаешь, блядь. Говорю, честно, раньше, блин, позвонил бы. Заебись было, как раз и коктейль не успел выпить. Сейчас наоборот хорошо, и коктейльчик. Молочко, да, шоколадка, как охуенно. Короче, парни, Санёк перед конкурсом дома достаточно нормально поел, там, хлеб. Ну, нормально, ну, поел, коктейль выпил, больше литра, блядь.
И хлеб жареный, блядь, тоже намаз пошел. Вкусный, не? Хлеб. Что? Хлеб жареный вкусный? Жрать захочешь, и, блядь, не жарится, лёгче. А что ты пожарил? А мне больше ничего. Вкуснее, что был? Ну, видишь, что-то надо. Меня все время жарили, соль натирали, нахуй. Солью? Кстати, вкус получается. Пожаришь, блядь, тут сорочек. Как сухарики. Нормально. Не лезет? Ну там и осталось, сколько там? Давай посмотрим, сколько там штук, посмотри. Ну, там фигня осталась, там штук 5 осталось. Ну да, ну тут 5. Нормально, нормально. Сегодня гуляем, да, Санек? Гуляем. Сегодня это, в Украине выборы, знаешь? О, блядь, да хуй тебе. Чего? Да хуй с ними, блядь. Ты не голосуешь, не? Чем не голосовать-то? Бля, хоть полку, блядь, голосовать. Чего говоришь? Там все куплено, да? Ты вообще на выборы-то ходил хоть раз? Давно ходил. Давно? На последнее время только ходил наблюдателем. Наблюдателем? А за это деньги платят? Да, сидишь, блядь, ты брехой не дуешь, все деньги вечером получаешь. Вон им горбут нахуй. Санёк, а ты на Майдане покрышки не жёг? Да ладно, все. Чего? Какой Майдан? Я вообще там был, да? Мало ли ты там тёрся, блядь. Да, на Майдане я тёрся, блядь. Я только трес могу, только забор в парке, нахуй, блядь. Все, одна осталась. Так, парни, Санек, короче, доел. Осталась одна штучка. Давай, бери ее. Да нет, набил. Водичку будешь выпивать? Да хуй, с молоком, блядь, заебись заходит. Да, заебись. Все, водичка, вот водичку мы выливаем. Все достаточно вкусно. Все, Санек, с картов вставай. Стой пока на паузу. Зачем? Жевать, ну жуй, ёпты, я тебя поснимаю. 2 литра молочка. И все. Как, блядь, зимой-то грозой на. Прислонился, нафиг. Это духи. Да и что духи? Духи этого, и гайка. А что толку-то? Слышь, что? Ну, в ладошки себе полей. Да нет, они мне даже, чтобы высохнуть, а это хули. Да все, блядь, так сейчас, чтобы эта килька не воняла. На, и Гайков. Он сам такие выбирал. Ну, вообще машина пока. Понюх, как пах. Да я уже чувствую. Нормально? Нормально, есть килька, а что запах вообще хуйня. Ой, блядь. Бля, знал бы, куда сидеть. Тут заранее говорю, хоть, блин, иногда говорю, хоть что там за конкурс. Но сегодня ты узнал, что заранее. Как заранее? Когда мы уже отъехали, значит, от подъезда заранее я узнал, блин. А я сам не знал, Санек, у меня все спонтанно. Во, что придет? Нам сейчас в это еще будет заехать потом. Куда? В аптеку, блин. В аптеку? Ну заедем, что? Эту, блядь, купить. Массету. Да. Опять мне эта хуйня началась, блядь. Да она у тебя так и будет. Она у тебя не пройдет. Потому что я как. У меня все прошло, я перестал мазаться, блядь, и опять началась. Это еще в это. Еще плюс в этом, блядь, что с этой хуйней, блядь, мне сказали, когда мы ездили, помнишь, в больницу? Ну и что? Они мне сказали, хотя бы через день, через два, блядь, тебе мыться надо. А я, блядь, моюсь нахуй раз, блядь, 2 недели у меня получается, блядь. К этому-то я не прохожу уже, блядь, понтили, блядь. Надо, блядь, вот летом, блядь, сейчас отопление выключат, блядь, надо покупать нахуй смеситель в пизду. Чтоб, блядь, в подвал не лезть, экран. Давай, пей, нахуй. Погнали. Бля, холодно еще, сука. Специально для тебя. Бля, 2 литра я, наверное, хуй выпью. Выпьешь, куда ты нахуй денешься? Не, ну если что останется, на голову мне выйдешь. На голову? Да. Ну окей. Потому ну, что, потому ну что, девиз, потому Санек. Что голову-то я помою, я воду включу, блядь. Девиз, выпей или облейся. То есть ты можешь... Не, ну полностью я не буду, блядь, ты что, обливаться голову, да, согласен? Полностью не обливаться, блядь. Так, блядь, уже последний чистый одеваю, блядь. Уже одеваться не в чем, все грязно. Давай. Да она сейчас смою, хорошо пошла-то, ёпта. Вкусная? Ой, она, сука, еще холодная, зубы сводит. Ты потихонечку пей, тебя никто не торопит. Пей медленными глотками. Главное качество, Саня. Ебать! Ты что, в нос хотел залить, что ли? Борщ-то здоровый, ёпта, что-то я не рассчитал, блядь. Ну ты в нос хотел залить, чтобы быстрее было. Бля, весь ебальник с него смолоки. Да, блядь. Нормально. Сейчас... Да он чистый, ёпта. Да охуенный, да, блядь. Как, блядь, человек-молочник, блядь, ёпта. Ещё молочник, ёпта. Вон там даже люди смеются.
что не догадался-то, блядь. Внимание, блядь. Да ты, блядь, спокойно. Ты, блядь, пей спокойно, что ты, блядь, себя-то запрокидываешь? Чем пьешь спокойнее, чем желудок быстрее сбивается, потом вообще ничего не полезет. Там уже, блядь, хуйня ничего, нахуй. И коктейли, килька, бля, ёпта, блядь. Бля, ну сейчас да, термоядерная смесь. Ты прям плотно зажимай, прям. Представляй. И все. Как самочувствие? Блять. Че? Звонишь или смс? К смс выпишу. Мне вчера не заебали, блядь. Да. У вас обещан платеж закончился, блядь, по полке счет. Вот и, блядь, услали тоже, блядь, что 5-6. У меня сейчас, блядь, минус 110 больше. И какой одеколон не показывай, а то выцепит у тебя. Я его туда не пускаю, блядь. Правильно делаешь. Я вон, блядь, сижу на интерну, сейчас смотрю, блядь, коктейльчику вот взял, нахуй, блядь. Сиди, сможешь, блядь. На лесиках уже катается. Ночью. На лесиках не катался? Как последний раз на велосипеде катался? Бля, и давно ее. Надо велосипед найти, посадить тебя на велик из машины, нахуй. Да охуел, я так-то упаду, нахуй, на нем. Я последний раз, когда катался, блядь, около своего подъезда взял. Около своего подъезда. Мне как-то девчонка с кашира писала, подбегала, чтоб ты на велике прокатился. Ну слушай, у своей кашира, только я могу умудриться, нахуй. У своего подъезда взял там у пацана велосипед, нахуй, блядь. И поехал до помойки, блядь, до нашей, думаю, где-то снимать. И обратно. Обратно еду, блядь. И машина задним ходом выезжает, нахуй, блядь, от стоянки. Я умудрился на велосипеде, блядь, машину сбить, нахуй, блядь, у задницы и воткнулся. Ничего он тебе не сказал, мужик? Сказал. Че сказал? Ну что, паспорт сначала забрал, нахуй, блядь. Сказал, блядь, вот деньги заплатишь, но паспорт отдал, нахуй. А, ну и что по итогу? Ничего, потом паспорт выбили, нахуй, там. Выбили? Да, сосед принес. А как он выбил? Ну я так чё как? Как выбил? Ну как там все знаем друг друга? Пошел к нему, да и, блядь, взял, нахуй. Ну я так не сильно, блядь, я начал объезжать, блядь, и черкашом, блядь. Ну что ты не видишь, что ты задом, блядь, даешь, нахуй, велосипедист пьяный едет, блядь. Ну, в диском дорогу надо ступать, особенно пьяным, да, Света? Да. Смотри, машина едет. Ходи, ходи, ходи. Хорошо идет. Глаза желудок полный. Там желудок-то маленький, нихуя ничего не ем, блядь, сжался весь, блядь. Ну, сейчас мы его растянем. А, да. Растянем. Сейчас мою Шкоду растянется, нахуй, дрессачи буду, блядь. Можно в туалете сразу телевизор перетаскивать, там ставить, нахуй, и смотреть, блядь, ёпта, блядь. Блядь, уже не лезет, нихуя. Не на голову чуть-чуть. Можно в тосы налить. Чего? Ага. Мне, кстати, подписчик предлагал налить в тусы сгущенку. Это все лето, нахуй. Ну это летом. Я сам сейчас раздеваюсь, блядь, майку снимаю. Я, блядь, когда? А вчера вечером, блядь. Или не, вчера вечером. Блядь, ну как вечером? Для меня это, блядь, час ночи, два ночи, это вечер. Блядь, сука, аж что-то пересрал, нахуй, блядь. Я, блядь, футболку снял, нахуй, ну давно ее не снимал, нахуй, блядь, и лег, нахуй. Думал, без футболки посплю, жарко, нахуй. У меня вот эта вся сторона, нахуй, блядь. Даже еще осталось, блядь. У меня темно-зеленый, нахуй. У меня вот глаз даже вот тут, видишь, вот здесь века нахуй, зеленый. А это почки. Когда пятна, это почки. Это не пятна, у меня полосы зеленые. Обкрасился футболку, бля. Футболка в этой потела, она зеленая, блядь. И нам вот эта сторона у меня, бля, поперла, потому что я лежу на этой стороне, блядь. Это футболка зеленая была, да? Ну, ну ладно. Вот я сам, бля, пересрал, думаю, что за хуйня такая, бля. Потом, блядь, догадался. Она футболка вся сырая, фото была, блядь. Ладно, давай, жуй. Ты прям большим гротками шлепай, чтобы это. А я что делаю, блядь, вообще? Санек, сегодня на Украине выбор, ты там. Как? Че? Как вообще? Я не буду, а что там или голосовать нахуй, блядь, выбор, блядь. Че эти выборы? Украина, блин. Здесь свои-то жизнь нет, нихуя еще. Украину касаться. Че мне эти выборы? А вообще-то это россияне за Украину не должны голосовать тоже. А нет, нет. Да я так еду. Че мне как переставляют там пить друг друга? Все выборы, бля. Он только его быстрее застрелит, тот и выиграл, нахуй.
Заебись, да? Как вы это, блядь? Ну приставку играешь, блядь. Че команда победит, а кто-то выиграл, нахуй, ёпта, блядь. Почти осилил. А, я же зарвусь, нахуй. Я на это посмотрел. Ты на шарик посмотрел, хорош. Мне еще не хватало от молока. Санек, шарик сказали, надо было маленький брать. Здоровый, блядь, он сам единодушный, ебать ты. Шарик надо было брать маленький, в следующий раз попробуй маленьким шариком. Он, кстати, эффективнее был, мне кажется, он взорвался нахуй эффективнее. Да, да, он эффективнее. И меньше дуть надо. И больше воды туда надо, чтобы прям капитально. Ушу, блядь. Ой, блин, начинается, блин, хуёво, чё-то, блин. Сейчас попрёт. Да, сейчас, блин, попрёт. Сейчас сначала оттуда попрёт, потом уже оттуда. Ой, блин. Уже трудновато, да? Она уже, я чувствую, блин, не желудок, надулся, блин, как тот шарик, блин, ёпта. Все пупок развяжется у тебя, Санёк. Да нормально в этих штанах, отлично смотришься. Охуеть. Звонка молока, блядь. Еще кепка такая рэперская, Санёк. Ты русский Эминем, слышишь? Как не посираю её, блядь. Только бородатый, на. Да, бля, бородатый, блядь. Да они тоже не бритые ходят. Давай, рано, херня осталась, давай. Подожди, хуя, блядь, я уже не могу, серьезно. Тут осталось два городка. А, да, блядь, два городка, нихуя себе там, блядь, чё. У Гран 300, блядь. Давай, Санёк, это со люди уже подходят. Давай, прям быстро, прям. Давай, давай, Саня, топи её, топи, нахуй. Топи, блядь. Вот, давай, ещё осталось, готок. Готок, давай, топи, топи, Саня. Всё. Чё скажешь, первый комментарий? Да, вообще ничего. Тихо ты, блядь, не блюй, нахуй. Да уезжай-то быстрее, блин. А что ты хочешь-то? Что-то обратно выходишь. Блин, вот грёт стоит. Да ты прям... Блядь, мог он назад попёрло. Ладно, это мне... Так, смотрим. Это что такое, Саня, молоко? Тихо ты, держи молоко в себе, оно полезное, блядь. Вот так вот, ребята, не все так просто, как на камере видно. Вот Санёк задание сделал и теперь блюет. Да, Санёк? Во, заебись. Надо на тарелку было тебе, Санёк. А потом выпить обратно. На бутерброд, нахуй. Да не, если бы это, не пил бы, нахуй, да это, говорю, вот, я за 20 минут, блядь, выпил. Бля, коктейль, нахуй, бля. Полторашку ты взял, больше литра нет. Ладно, короче, парни, в общем, вот такой получился видос. Как если вам понравился. Если вам понравился, ставьте лайки, пишите свое мнение в комментариях. Увидимся еще. Ты это, когда будешь монтировать, вот это не снимай, как. Не, ну я вот эту блеватню покажу, а как блевал, нет. Ну да, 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 вот так. Блять, ебаный, меня заштормил, бля. Последний вот оставался там вот так. Я думал, сейчас выйдет. Да давай подписчикам что сказать, давай ролик закончим, а потом будешь курить, Санёк. Ой, блядь, ну чё, я заканчиваю, курю какая. Ты хуя, ты как Юлий Цезарь, два дела сразу делаешь. Давай, Рано, с подписчиками попрощаемся. Ну чё, скоро лето, ребят. Скоро съемочки начнутся поинтереснее. Да, я скоро будет трешак, пиздец. Я как раз водичку себе сделаю, горяченькую. Ой, блядь. Это что-то как-то, блядь, холодоватенько. Да я сам просто летний еще такой человек, я зиму не люблю. Правда, хоть перешел уже на летний вариант, но, блядь. Ну, дешевый, ёпта. Ну что, хорошо пошло? Охуенно, ёпта. Ну, последний сейчас прям килька пошла, нахуй, блядь. Килька. Ну ладно, давай, ручка помаши, там, что скажи. Ну, примесь, блядь. Представь, блядь, смесь гурмучей, блядь. Коктейль, блядь. Хлеб, нахуй, весь, блядь, жарит, черный, блядь, весь в масле, блядь, жареный был, просоченный, нахуй. Килька, блядь, и молоко, нахуй, блядь, вообще заебись, блядь. Ну да, смесь такая ядрёная.
Ладно, что, попрощайся со зрителями. Ну что, давайте, ребят, до следующего раза. Увидимся, да? В следующий раз там Саск скажет, когда чего. Да, помаши и закончим. Тук-тук-тук.